Вот, а сохнем мы на вентиляторе сверху. Сидим и сохнем. Дуся, какая ты мокрая, худая. Какая ты худая, мокрая. Но купается каждый день. Да. И вот на вентилятор мы сели на плечо, из клетки улетели. И сели на вентилятор. Вот. Вот такая она красавица у нас. Ой. Ой, сорока красавица. Ой. И вот здесь вот, да, здесь кулек подложен специально, чтобы никто не срал на одежду. Вот. И вот здесь мы тоже сохнем. Вот такие мы красивые. 147 грамм. Вот. И опять на вентилятор, да? Дуйся, скажи что-нибудь. Ой, вон она. Какая худая.